Всем добрый день! Хочу поделиться своими результатами, как вылечить лающий кашель у ребенка. Причем очень быстро. Так как мы ходим в сад, естественно, нам приходится обращаться в больницу. Мы пошли в больницу, врач нас послушала и назначила антибиотики. Но я прекрасно понимаю, так как у нас температуры нет, смысл пить антибиотики, то есть губить наше здоровье. Я для себя открыла новый продукт, это молозиво. Вот. И в общем рецепт сам. Обязательно противите 2 штуки, толкем. Берем папайю 2 штуки, тоже толкем. Высыпаем 2 капсулы молозива и 2 капсулы парафайта. Разводим это все в небольшой стопочке, рюмочке, там может быть кружечка какая-то есть, в теплой водичке, буквально на 1 глоток. И даем выпивать. Через каждые 2 часа повторяем эту процедуру. Но вот по прошествии 3 дней у нас ушел этот кашель без приема антибиотиков. Всем здоровья, пока!